то вот мы поменяли амортизатор. Можно увидеть, что это вот Мандо. Made in Korea. И теперь смотрим. У нас ничего не стучит. Ни так, ни сяк, ни так, ни эдак. Так что не покупайте говно, а покупайте штатные Мандо. Для того, чтобы лучше тут затянуть внизу, сначала лучше тут затягивать, а потом наверху уже. Будет тогда лучше. Ну вот, наверное, и все.